И народ израильский видел это. И он понимал, что храм не пустой. Храм, наполненный присутствием Божьим. В храме живет Господь. В храме присутствует шехина. Слава Божья наполнила храм. И это видели враги. И они понимали, что это есть твердыня Израиля. С Израилем есть Господь. Израиль силен. Храм не пустой, а наполнен славой Божьей. И это понимал дьявол. И он понимал, если разрушить храм, если осквернить храм, сила Божья покинет израильский народ. Он понимал, что Господь оставит свой народ. И он начал постепенно проводить дело свою стратегию. Шли годы, разные цари менялись в израильском народе, кто-то украшал храм, а кто-то обворовывал кто-то обкрадывал храм Божий. Мы знаем, есть много таких мест написано. Например, 3 глава книги Царств, 15 глава, говорит, что царь Аса, царь Аса, он позволил себе взять все серебро и золото из храма и отдал Венададу царю сирийскому, решая определенные политические вопросы того времени, он не постеснялся и не побоялся запустить свою руку в сокровищницу святого храма Божьего и вынес все золото и серебро и отдал язычнику. Это было осквернение храма. Мы читаем дальше, 4 книга Царь, 16 глава, написано, что Ахас, он позволил взять из храма, Писание пишет, все оставшееся золото и серебро. Видимо, после Асы он еще вот что-то смог найти. Тот забрал, написано, все, а Ахас он нашел все, что то не успел забрать. Вот все, что осталось, он то все забрал и вынес из храма и дал в дар, чтобы заручиться помощью опять царем ассирийским, заручиться помощью в войне. И дальше написано, что даже ради дружбы с алхдейским царем этот царь, он сделал перестановку в храме, он даже отменил служение. Он изменил жизнь храма. И вот эти цари, они, не понимая стратегии дьявола, который подсылал к ним эти обстоятельства, они обворовывали, обкрадывали храм Божий, они оскверняли храм Божий. И когда уже луч солнечного света попадал в этот храм, уже ничего там не блестело. И не было уже такого сияния. И этот храм уже не был так богат. Он был обворованным храмом. Уже не было такого яркого света от злота, от серебра. Это были обычные стены, обычное дерево. Это был не такой храм. Это был храм оскверненный, обворованный. И когда мы читаем дальше, третья стадия храма, во времена Иисуса Христа, слава Божья, она постепенно покидала храм Божий, покидала храм Иерусалима, когда Иисус Христос пришел в храм, то было уже совсем другое здание. Хоть оно еще было красивым зданием, еще было великолепие определенное, чему мы видим в восклицании учеников, но это уже был совсем не тот храм, который был во времена Соломона. И слава Божья покидала его. Мы знаем, что первосвященник Анна, он отдал свое место своему зятику Иафе, но при этом он оставил за собой право иметь личный базар. Личный базар при храме. И там продавались животные для жертвоприношений. Там были меняльщики. Это был бизнес. Кто-то додумался на славе Божьей. Кто-то додумался на доме Божьем делать деньги. Делать бизнес. Это первый случай, когда на храме Божьем, там, где присутствует Бог, люди начали делать бизнес. И вот там написано, приносили животных, стояли контролеры, были меняльщики, они проверяли животных, которых люди приносили на жертвоприношение. И вот если они находили какой-то порог, какой-то изъян, нужно было идти и покупать вот на этом базаре чистое животное, которым управлял первосвященник Анна. Но там была цена в три раза дороже – это была хорошая возможность заработать деньги. Вот когда Иисус Христос увидел это кощунство, Он увидел это осквернение в храме, Он два раза пытался очистить храм. И вот в конце своего земного служения мы читаем, об этом пишет Евангелист Матфей в 21, э, 21 главе. Он говорит, что Иисус Христос взял бич, Он зашел в храм, Он начал раскрывать клетки с животными, Он начал переворачивать столы. Это была Его святая ревность. Никогда еще не видели Иисуса Христа таким. Это была его ревность по храму. Он был Бог ревнитель. И он сказал, зачем вы осквернили Божий храм? Храм это дом молитвы, храм это где поклоняется Господу. И он начал переворачивать столы, начал разгонять торгующих. Но потом он остановился. Он увидел, как люди соскребали монеты с пола, прятали их в карманы, как они поднимали столы, как они ловили животных и обратно закрывали их в клетках. И его руки опустились. Упал бич на землю. И он понял, что этих людей уже ничем не изменишь, уже поздно, уже ничего сделать нельзя. Эти люди никогда не изменятся. И он вышел из храма. Он обернулся к храму и сказал ужасные слова. Ужасные слова об израильском народе. О доме Божьем сказал, все оставляется вам, ваш дом пусты. И слава Божья покинула храм. Больше Бог не присутствовал в храме. Он оставил храм. Да, еще по инерции жизни храма существовало еще 70 лет. Пели левиты, приносили жертвоприношения. Приходили люди в храм, но Бога в храме уже не было. И славы Божьей в храме уже не было. Храм остался пустым. Слава Божья оставила храм. И в 70-м году нашей эры пришли римские солдаты под предводительством Тита, и они сожгли этот храм до тла. Они разрушили город Иерусалим, евреев изгнали из Иерусалима. Им запретили появляться в Иерусалиме, им было нельзя появляться в этом городе. Дьявол добился своего, он осквернил храм. Он сделал так, чтобы Господь оставил храм и ушел навсегда. Мало того, когда я читал историю, я нашел такое упоминание, что когда Халиф Амар, который захватил потом Палестину, мусульманский лидер, он нашел на том месте, где когда-то стоял храм, он нашел, он нашел вонючую яму, куда сливали нечистоты. На том месте, где стоял храм Соломона, на том месте, где была шихина, слава Божья, на том месте, где люди поклонялись Богу, была вонючая, помойная яма куда люди сливали помол. Я не зря вам показал этих три стадии храма. Я хочу, чтобы вы сегодня обратили внимание на свое сердце, на свою жизнь. Апостол Павел, обращаясь к иудейскому народу, он говорил им не зря о храме. Он говорил, разве вы не знаете, разве вы не понимаете, что каждое сердце христианина является в миниатюре храмом Божьим, где живет Господь? Сердце христианина наполняет слава Божья. В жизни христианина присутствует Господь. Разве вы не знаете, что вы есть храм Божий? И дальше он пишет, но кто осквернит или кто разорит храм Божий, того покарает Господь. Есть определенная опасность для христианина. Если мы храм Божий, если Дух Божий живет в нас, если Господь присутствует в нашей жизни, если Господь ⁇ Господин нашей жизни сегодня, и мне, и каждому из вас, я предлагаю задать себе вопрос. Господи, если я храм Твой, на какой стадии я нахожусь? Какой храм? То ли я на первой стадии, как храм Соломона, когда все было из золота, когда луч солнца проникал, все блестело? Блестят ли так мои глаза? Горят ли они любовью Твоей? Наслаждаюсь ли я общением с тобой? Распирает ли грудь радость от того, что я спасен сегодня? Посещаю ли я братьев и сестер свои? Бегу ли я в Дом Божий? Наслаждаюсь ли я общением с моими сестрами и братьями с тобой здесь? Хочу ли я тебя славить на всяком месте, где Господь меня ставит? Действительно ли я нахожусь в этом состоянии радости, счастья, когда горят мои глаза, когда я наполнен твоим присутствием? Или, может быть, определенные обстоятельства жизни, определенные мои увлечения, какие-то обычные человеческие мечты обворовывают меня, обворовывают мой духовный храм. Может быть, я иду туда, куда не нужно христианину идти. Может быть я смотрю то, что не нужно христианину смотреть. Может быть я читаю то, что не нужно читать христианину. Ведь я же обворовываю сам себя. Я привношу в свой храм нечистоту, не потребство, а за это рассчитываюсь этим прекрасным афирским золотом Божьего благословения, Божьего присутствия, Божьего, Божьего присутствия в сердце, Божьего даже предрасположения ко мне. Растрачиваю благословение на пустоту. Может быть, из-за суеты мой храм сегодня находится на второй стадии. Он уже совсем нищий. Уже ничего так не блестит. Уже не так горят глаза. Уже не так есть желание бежать в дом Божий. Уже не так хочется посещать братьев и сестер. Уже нет такого большого желания и жажды читать Слово Божие. Может быть, уже совсем нет желания молиться, поститься. На какой стадии находится мой храм? А может быть, Господь уже совсем покидает его? Может быть, Господь оставляет меня? Я еще не замечаю этого. По инерции я еще хожу каждое воскресенье в Дом Божий. Я еще пытаюсь иногда читать Писание, еще иногда пытаюсь прослушать какой-то псалом или стихотворение. Но Господь уже покидает меня. Мне уже это становится неинтересно суета для меня становится важным. Я начал бежать за человеческой мечтой. На какой стадии находится мой храм? В каком состоянии находится мое сердце? В каком состоянии находится моя христианская жизнь? Вот именно этот вопрос задавал апостол Павел. Разве вы не знаете, что вы есть храм Божий, и Дух Божий живет в вас? Не разоряете ли вы этот храм? не обворовывайте ли этот храм? Потому что Господь ревнитель, Он не потерпит присутствие нечистоты в жизни христианина. Так не бывает, так не может быть, чтобы присутствовал Господь в жизни христианина. И какая-то нечистота, Господь ревнитель. И Он говорит, разве вы не знаете, что кто осквернит храм, того покарает Господь. Не оскверняйте храм, относитесь к храму серьезно, держитесь за то, что имеете. Цените то, что имеете. Это очень важно. Когда Леонардо да Винчи писал картину «Тайная вечеря», я знаю, что вы должны знать эту картину, она очень доступна. В многих салонах копии этой картины продаются, где сидят 12 учеников за столом с Иисусом Христом. И вот когда он рисовал картину, он всех нарисовал, не было проблемы нарисовать людей, которые выглядели как иудеи, с бородами, с длинными волосами, но он не мог найти человека, с которого можно было нарисовать Иисуса Христа и человека, с которого можно нарисовать Иуду. История говорит, что он Иисуса Христа и Иуду рисовал 16 лет. Он не мог найти. Но однажды он увидел очень хорошего, такого чистого, нежного юношу, еще, знаете, только-только делавшим первые шаги в взрослой жизни, его лицо настолько было милым, настолько было добрым, чистым, что он захотел с него нарисовать Иисуса Христа. Это был молодой юноша, 17-летний Петр 17 Пьетро Бандинелли, и Леонардо да Винчи нарисовал с него облики Иисуса Христа. И потом он долго искал человека, с которого можно было нарисовать Иуду. Разные люди были, он раз, в разные места ходил, было много грешных людей, грязных, бездомных. И он никак не мог найти вот этот облик человека, пораженного грехом. И вот через 16 лет он увидел человека, на лице которого была вся картина вот этого пораженного грехом человеческого существа, пораженный грехом человеческой души. Этот человек вышел из темницы, он был весь грязный. Он был бездомный, он, на лице его была полная беспомощность, разочарованность жизни, и он сказал, вот это действительно то лицо, которое я хотел бы нарисовать и запечатлеть лицо Иуды, пораженным грехом, когда грех вторгся в сердце его и поразил его душу. Вы знаете, какое было его удивление, когда он в этом бездомном человеке узнал некогда прекрасного 17-летнего юношу Петра Бондинелли. Неужели такое может быть, чтобы человек, с которого рисуют Иисуса Христа, мог превратиться в Иуду? Может быть. Грех может довести человека до такого ужасного и жалкого Состояние, в котором произошла вот эта история израильского храма, и в этом состоянии очутился израильский храм. Прекрасный храм Соломона и яма нечистот. Вот к какому состоянию может привести дьявол, и вот к какому состоянию может привести грех, когда он вторгается в жизнь христианина. Поэтому я хотел бы сегодня каждому из нас пожелать быть внимательным. Дьяволу не нравится, когда у нас горят глаза, когда у нас есть жажда читать Слово Божие, когда у нас распирает грудь от желания посещать Дом Божий, поститься, молиться, посещать молитвенные группы, группы по разбору Слова Божьего, посещать братьев и сестер. Не нравится ему это. И он будет делать все возможное, чтобы осквернить ваш храм, чтобы привнести туда какую-то суету, какую-то нечистоту, чтобы как-то обворовать, хоть что-нибудь вырвать оттуда, чтобы храм больше не блестел, чтобы храм был пустым, чтобы Господь его оставил. Поэтому нам сегодня в последнее время Брат не зря упоминал, в последнее время будет очень много лжеучителей, пытающихся прельстить, пытающихся обворовать, обократь жизнь христианина чтобы мы были внимательны, чтобы мы бодрствовали, чтобы мы переживали, чтобы мы ценили это чистое афирское золото Божьего благословения, чтобы наш храм, он был наполнен Божьим присутствием, чтобы в нашем храме присутствовал Дух Божий, чтобы Он наполнял нас, чтобы Он благословлял, назидал нас, чтобы стоял на страже нашего сердца. Пусть Господь в этом нам поможет, но с своей стороны мы должны приложить как можно больше усилий, как можно больше стараний. Стоять на страже нашего сердца. Потому что апостол Павел говорит: разве не знаете вы, что вы храм Божий, и Дух Божий живет в вас? Если кто разорит храм Божий, того покарает Бог, ибо храм Божий свят, а этот храм вы. Аминь. Служим финансово, будем петь вместе, затем харисты будут петь и заключительное слово. meni da, s nebesnoj visoti.

Церковь Христова, братья и сестры, все пришедшие в Дом Господний. Сегодня Господь чудесным образом позаботился о нас для того, чтобы предупредить нас, чтобы каждый из нас заглянул в свой личный храм и увидел, в каком состоянии находится наш храм пред лицом Господним. Может ли в этом храме присутствовать Господь Духом Своим? И является ли мое тело тем храмом, в котором живет Господь или нет?» Знаете, братом была преподана такая прекрасная иллюстрация трех храмов или храмов в разные времена, в три разных времени. И когда мы смотрим на храм Соломонов, и когда мы заглядываем в свой храм и, наверное, задумываемся, нет, наверное, я никогда не смогу достигнуть той славы и той чистоты, которая была в храме Соломонов.